Фартук защитит вас от пролитых химических составов, осколков металла, искр при работе с точилом. Пожалуйста, убедитесь, что фартук достаточно длинный. Длинный волос, который может мешать при работе, следует завязывать или убирать в головной убор, иначе будет захвачен в мотор или загорится. Очки защитят вас от искр и осколков, которые могут повредить вам глаза при работе с моторами и бормашиной. Рукавицы нужны для защиты от огня, повреждения осколками и травм. Исключите висячие и свободные рукава. Надевайте натуральную ткань, а не синтетику. При возгорании синтетика плавится и прилипает к телу. Не надевайте наушники. Звук один из первых может предупредить об опасности. Не исключайте такую возможность. Сканируйте окружающую среду, дабы не терять бдительность при опасных ситуациях. Ставить деталь напротив движения абразивного диска нельзя. Плавку и пайку нужно совершать обязательно под вытяжкой.